Так, все в порядке. Все в порядке. А фотография соответствует? Может, чужой паспорт? Соответствует. Твои. Еще тогда скажи, как вежливый таможенник. Счастливого пути. Счастливого пути вы отправляете в Украину. Спасибо большое. Спасибо. Это было просто невозможно. Приятно, классно, здорово.
Абхазия, 2019 год. Вода теплая, реально. Ты сделал это. Вода реально теплая. Браво! Папа, поехали. Для меня Родогорье — это так продолжать быть удивительным местом, волшебной страной, в котором встречается всегда что-то важное. Я уже 5-й раз. Встречаются удивительные люди. Во-первых, сами люди создают удивительную атмосферу, и всегда приходят какие-то ответы очень важные. А вот это Встречи. коп. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый лес. Он тебе желает духовного развития и собирает на своих мероприятиях очень много человек. А также вот все поучаствовали в подарке от Тайного Санты. И сейчас мы тебе его предоставим. Тайного ребенка. Спасибо большое. Родогорье,